третьей ночью, да? Не слепил. Ага. Проезжаем первый блокпост. Добрый. Добрый, здоровья. Слава Украине. Здоровья, слава. А ты... Все нормально. Да. Выезжайте, выезжайте. Да. Давай, Why oh not the size of that bitch? Nice, остановили нас на блокпосту. Опять взорванный мост. Проезжаем по одной полосе. А точнее, да, по двум железным полоскам.

Выйти покомандовать. Да, наберу, Не совсем потом. Так вот мы проезжаем. Один из мостов на Дебальцева.

А вот Но бо... уже поменял. А вот боевой УАЗик 11 батальона. Все, что остается от техники после боевых действий. Одиннадцатый батальон. Он уже и распадается. вот наши воины идут против Путина, против Путина на вот такой вот технике. И, и просто ничего не боятся. Слава Украине! И кого? Двух, не бывает, одной вот так вот. А вот такими мы разбивали. Сейчас, сейчас, подержи. Подержи. А самое главное у нас... а ты что, а это... А самое главное. Рота РВП. Рота вот мы поддержим. Дякую, хлопці. Самое главное. Там с другой стороны Путіна в жопу обезьяны ебал. Ага, так вот живет 11-й батальон.

надо? Надо. Сейчас мы едем на 25 батальон. У нас ведут разведчики, впереди зеленая машина. Мы на улице Серого. Мы на улице Серого, в расположении 25-го батальона, Вышгородская самооборона. Все. УАЗик доставлен по назначению. Сейчас его расшнуровывают и будем выгружать. Наш конвой прибыл на место назначения. Да, подожди. Так, это Ростов. Это на... Сколько километров? Да. 90 человек, это наша рука. Но тут тоже нюансы. У нас их бывают, а их каждый день больше. 25-ка уходит на задание. А, а здесь да. в телевизоре Я Все вижу, вижу Пользуясь случаем Ребята, где-то у нас. Ваша, ты ты Если ты по прямой выезжаешь на трассу Там мост где разбитый означает это уже фото, когда надо делать постановочное. Подождите, я разгрузочку принесу. Да, ну, на плечо ладно, положу. Да, РПК да, должны да, подержать. Был... Еша, слышишь? На, это Подогнали, да? Там на

такая, надо да. Да, так все есть, Там, и вот эта планка есть, и кольца есть. Прямо стоящий блокпост, это последний блокпост, который контролирует территорию, занятую нашими войсками. 7 километров отсюда уже стоят блокпосты, сепаратистов. А не, да, сейчас дело не будешь а, На порядок. А, Специальная турель ставится. Специальная турель ставится на эту фигню. Сошки на сейчас закинули. Автомата туда и все. Зажарный. А да. А эта фигня идет зажимные болты. А второй на Киев. На <соценно> <соценно> а, Киев? А там Чернухина можно съездить. Там а, а надо, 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 надо. Я да. Я на вудить, а ты Да. На... Так, единственное, что короб, бляха, не распиталась. Болгарка есть, мы на Надо да. будет вырезать. Нет, тогда будет без короба. <соценно> а вот ленту Ленту выкидать сюда. Ну, да, не, можно подрезать. Ну что Лучше, мне кажется, подрезать. Стандартный по а нет. Не нет, так это, он тогда вообще в путь, не повернется. Лента это будет это тормозить. Замкнет, когда будет подача. Ничего она не замкнет. Нет, ты усадил, не что за его Глаза разуй. Металл? Металл.

Сейчас. А ты запечатлен. Пожалуйста, мы сразу Дима, у тебя что с Сейчас. Дима, если что, они не, пойди, возьми русские пешлые. Да, да. Я не Пока я уже его. Так, запись идет, а ты не выключил. Надо раз. Сейчас разведка получает посылку. там коробки ваши забрали. Забрали. Так, так. А, мешок забрали. Все, Разведка забирает свое белье. <реклама> <реклама> Да, нашелся я. Конечно. Ты переживал. Я бы, конечно, еще хотел у вас на да тыловый лагерь забрать. У вас? Да. Ну, Но... Но я же, ребята. Да. А, а, кому? кому это у вас Кому это вам? все из брюк, ж я ж... Меня же никто не познает, Козак, козак. О. Сейчас мы в расположении 25-й бригады. В палатку зайдите с ними, дьолки палки. Як... Сейчас все снимем. Как живем, боем. <laughs> Постелились я понял, я понял. Ничего страшного, это полевые условия. Полевые условия, да. да. Вот так, вот так на данном на данном этапе отдыхают бойцы наши бойцы, которые защищают нас. Нормально живем. Все и нас главное, что не таяется, да. да. Печечка работает, все у ребят горит, кушать варится и слава богу. вот и наша тяжелая техника, которая с распростертыми руками ждет, ждет сюда гостей с России. Слава Украине! Вот заходит в ПТР. вот спальные места прямо в БМП. БМП под названием Шалена Бджилка. Сейчас работает ребята проводят плановый ремонт и осматривают технику. Они же говорят, что будет прямой прямой бой за невиденный противника, видим только пожал, помыл. Также отвечаем пожалуйста. Ну и конечно традиционная пересяшка по прибытию конвоя тут никуда не денешься. Слава Украине! А. Главное не забыть на оператора. было, <звук> да? а хозяева.